Ваше Высокопреосвященство, дорогой дыхание проповедь, благословите сердечно поздравить вас с праздником, поздравав Пречистой Божьей Матери. Пожелать вам всесильной помощи Божией и заступничества Пречистой Матери. Поблагодарить вас за все ваши усердные труды, во благо вашей святой молодой обители, в которой мы проживаем. Благодарны вам за то, что вы в этот день разделяете с нами этот великий праздник и сомолитвенно с вами желаем, чтобы всесильный Господь никогда не оставлял вас своими великими милостями и щедротами, всегда даровал вам здравие, спасение, во всем благое поспешение, чтобы Его Пречистая Матерь, которой вы усердно служите, никогда не оставляла вас своими молитвами и заступничеством. И спала эти деспоты, дорогой Владыка. Высокопреосвященнейший Владыко, благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души. Благослови, Господи, благослови, душа моя, Господа, и всем ты мне,
забывайся в воздаянии Его, очищающего все беззаконие Твое, исцеляющего все недуги Твое, исполняющего.
Во время оно в ниде Иисус весь некую, жена же некой имени Марфа, прият его в дом свой. И сестра ебе нарисаемая Мария, я же сейше при ногу Иисусову, ставши же рече. Патриарха Московского и всея Руси, Свято-Троицкий Сергиевой Лавры, священно-архимандрита, и господина и отца нашего, блаженнейшего Ануфрия, митрополита Киевского и всея Украины, Свято-Успенский, Киево-Печерский Лавры, священно-архимандрита. Да поминет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Максимус. Максимус, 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 достоин. Его, поклонившись Ему, увижу сумневшися, и приступлюсь с речеем глаголя, надейся ми всяко власть на небеси и на земли, шедше научите все языки, крестящие их во имя Отца и Сына и Святаго Духа, учащие и блюсти вся и лика заповедах вам, и ся с вами есть во все дни, на скончании века. О Пресвятей Владычице нашей Госпоже Деве Богородице, помолим сердцем сим. О Пресвятей Владычице нашей Госпоже Деве Богородице, помолим сердцем сим. Святей Владычице нашей Госпоже Деве Богородице, помолим сердцем сим.